Смена! Уважаемый председатель Организационного комитета, парад участников для проведения первого турнира по боксу построен. Судья при участниках Серега Александр. Разрешите мне поздравить участников, гостей нашего турнира. Мы рады приветствовать в нашем городе вас. Надеемся на хороший исход ваших встреч. Для кого-то это первое соревнование, для кого-то уже не первое. Поэтому мы вас всех поздравляем с начала этого турнира. Большая благодарность людям, которые помогли сделать этот зал. Жирилу Николаю Николаевичу, Юрию Николаевичу Березе, директору этой школы. людям, которые сами помогали, то есть строили это, строители и Просто добрые люди, которые хотели развивать спорт у нас в городе. Э, эти соревнования, я думаю, положат хорошее начало для развития бокса в городе Желтых вод. <звы> Хочется э, пожелать всем спортсменам успехов, э, чтобы все поменьше травм было, хорошо прошли у вас соревнования. Виталик, огромное спасибо, за то, что он влюбил меня в этот спорт и всех нас. И Вера Николаевна, и мы хотим сказать, зал будет расти, то есть мы уже договорились с директором школы, что еще одно помещение нам такого размера, даже немного больше выделят. И всем удачи, слава Украине! Ну что, я хочу пожелать не пуха, не пера. И тренерам, и организаторам, и вам, ребята, чтобы первый блин не был комом в этом помещении. Удачи! Между прочим, президент Федерации Дзюдо, Сумо и Самбо. Клуба. Клуб клуба, которого мы тоже представляем. Скалин Давид, Со времен смерти Владимира Ильича Варковца не было как-то соревнований, посвященных боксу. Мы их провели. Довольно вроде бы это все успешно у нас получилось. Я надеюсь, в дальнейшем эти соревнования у нас станут ежегодными. Участники были с города, с городов Днепропетровск, Днепродзержинск, Пятихатки, Желтые воды. Желтые воды представляла несколько тренеров. Это Овечкин, Скалин, Кошик Дмитрий. Я, как тренер тоже у Стеменко Виталий, Пятихатки к нам приехали. У нас в соревнованиях были два бойца. Это уже бойцы более высокого класса. Это чемпионы Украины. Один из них чемпион, многократный чемпион Украины. Многократный чемпион победителей сильнейших турнир. Меня зовут Богдан Середа. Я из Днепродзержинска. Занимаюсь боксом пять лет. Расскажи о себе, сколько у тебя боев уже, сколько ну, я провел больше 60 боев. Ну, три поражения. Ну, и так все, Какой все победы. Наигрыш, Чемпион Украины. А, Международный а, турнир как в, в, Одессе. А Отлично, классно. Какие впечатления у тебя, ну, Просто, класс. А уже с кем-то то... да, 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 да. Я гробовенко Дмитрий, житель Криорога, занимаюсь боксом с 6 лет. Боксировал сегодня здесь, в этом городе, первый раз со своим другом. Мы с ним ездим по всем соревнованиям. У меня 45 боев, из них 41 победа. Так, занимаюсь помимо бокса, еще и футболом и разными видами спорта. Выступаю за ФК Сегок. Какой у тебя наибольший достижение? Чемпион зональной Украины. Как тебе здесь условия? Уже с ребятами пообщался, как вы? Ну, с ребятами пообщался, ребята впечатление? нормальные, впечатление в мире хорошие, но вы ж... первый раз у вас здесь соревнования, ринг маловат. Ну, а так впечатление хорошие. Значит, Вадим Бурбыга, тренер Богдана Середы. Значит, ну, Виталик, Виталик Устименко, я давно знаком с ним уже и пригласил сейчас в «Желтые воды» на первый такой турнир, уже такого уровня, когда участвуют разные боксеры. И у меня уже ребята многие были на чемпионате Украины, чемпионы Украины, призеры Украины. Ну, чемпионы в области, это практически костяк у нас весь. Э -э Смотрим, что у вас в желтых водах есть тоже очень перспективные, особенно малыши. Есть очень перспективные ребята, которые, я уверен, на 100%, я Виталику сейчас сказал, если надо, мы все от одной области будем брать на сборы их. Мы тоже 5 лет назад, я только открыл клуб, и тоже так же само были и новички, которые не были, а в основном были новички, которые вот так же само, как и Богдан Середа, пришел 8 лет. Да, 8 лет ему было, через месяц исполнилось 9 лет. Сейчас 14 лет, он уже достиг каких-то своих определенных показателей. Через две недели, сейчас он сегодня ночью уезжает в Чернигов на сборы, учебно-тренировочный сбор боевой, и улетает в Анапу на чемпионат Европы. Он будет представлять нашу страну на чемпионате Европы. Я рад, что они приехали к нам, показали свое мастерство, показали ребятам, как надо работать и к чему надо стремиться. меня зовут Владислав Смешко Русланович, я занимаюсь боксом уже два года. Да, я сегодня победил, это было очень тяжело. Это мой самый дорогой тренер Сергей Юрьевич Овечкин. Он просто ну, утокенный. Я доволен организацией, проведением соревнований. Хотелось бы сказать, что побольше таких, такого проведения соревнований и вообще побольше клубов открывалось в нашем городе. Выделялись на это деньги. Пономаренко Владислав, первое место, 43 килограмма. Приглашаем всех желающих заниматься боксом, тайским боксом, кикбоксингом. Прижелаю, приглашаю всех в сотрудничеству для развития спорта в городе.